Я хочу сказать об офицерской чести. Когда у меня, у меня было килограмм на 30 меньше во мне, помнится, однажды командиру дивизиона представлялся молоденьким лейтенантом. Это было давно. В 1977 году. Я захожу к нему, и он мне говорит, тут я извиняюсь, конечно, поэтому, как в том фильме председатель, помните, да, бабоньки, закройте слух. А он мне сказал, ну ты, бля, как настоящий русский офицер. И вот я это все вспомнил, вспоминаю офицеров, вспоминаю нашу стрельбу в Башалуке. В противовоздушной обороне мы служили. И перед нами стреляли немцы, ну ГДР, естественно. И цель у меня была полегче. И все такое, я спрашиваю, а что же это так? Он говорит, понимаешь, есть такая негласная команда, немцам двойки не ставят. Потому что в прошлом году их замполит из-за двойки застрелил там. Я, конечно, не призываю вас, господа офицеры, генералы армии, бля, стреляться. Но вспомните о вашей чести. Те офицеры, которые есть сейчас среди нас, офицеры запаса, офицеры армии, офицеры милиции, вспомните, на чьей вы стороне. Посмотрите в глаза тем, кто здесь стоит. Если не хотите посмотреть на мою же Бандаревскую морду, смотрите на этих людей. Не хотите на них, посмотрите на тех отца и сына доктора наук, вышедших сегодня, сегодня утром в крови, когда отец сказал, да не надо, ничего не случилось. Кузнецовы, кажется, ничего не случилось страшного. Воды бы, лицо хотя бы отмыть. Посмотрите на ту девочку с красным крестом. На груди 21 год, которая в Твиттере сказала, я умираю. Она умерла из-за нас, из-за вас офицеры. Есть в этом городе офицеры. Есть или нет, призовите их завтра сюда. Вспомните офицеры, на чьей стороне вы. А теперь им...